Кашель – это всегда защитная реакция организма в ответ на раздражение дыхательных путей. Кашель может быть при разных заболеваниях, но в большинстве случаев он сопровождает инфекции дыхательных путей. Отдельно хочу отметить длительный кашель. Это кашель, который не сопровождается тревожными симптомами, такими как одышка, свистящее дыхание, повышение температуры, нарушение самочувствия. Вот в этих ситуациях мы говорим об остаточном кашле. Такой кашель действительно может быть до месяца, он постепенно уменьшается и полностью сходит на нет.